Здравствуйте, программа «В центре внимания». В эфире в студии Яна Лисовая. Чуть больше двух недель остается до главного события в политической жизни при Амуре – выборов губернатора. И сегодня именно эта тема в центре нашего внимания. У нас в студии Виктория Вискулова, заместитель председателя избирательной комиссии Амурской области. Добрый день, Виктория Вячеславовна, очень рада вас видеть. И сразу первый вопрос. Выборы пройдут 14 числа, 14 октября, но уже 29 сентября на этой неделе стартует досрочное голосование. Расскажите, пожалуйста, поподробнее об этом. Сколько избирателей хотя бы по предварительным подсчетам примут участие в досрочном? Добрый день, уважаемые телезрители. Действительно, досрочное голосование проходит за две недели до дня голосования начинается и рассчитано на категорию избирателей, которые находятся в труднодоступных, отдаленных местностях. То есть это те территории, где в день голосования провести всю процедуру выборную крайне сложно. Поэтому уже действительно с 29 сентября у нас в Свободинском районе пограничники села Вусе будут принимать участие в досрочном голосовании. Затем досрочное голосование плавно перейдет в Мазановский район, где будут голосовать охотники, венки, поселение Джилтула, Асмакан. Метеорологи будут голосовать, Зейский район подключится, строители. И затем уже досрочное голосование у нас перейдет в Тиндецкий район, Зейский район. То есть всего досрочным голосованием у нас будет охвачено 8 муниципальных районов. Но существует четкий график, да, последовательный. Где, безусловно, когда, как. безусловно. дело в том, что досрочное голосование требует привлечения еди... единиц труднопроходимой техники. И будет задействован у нас один вертолет, у нас будут задействованы... И речные суда, два речных судна будет использовано. Будут использованы и вездеходы, и свыше 40 единиц машин повышенной проходимости. Угу. Но, насколько я знаю, бюллетени уже отправились в эти районы. Скажите, как обстоят дела с оснащением избирательных участков? И будут ли переносные участки опять же? Я обращаю внимание, что на эти выборы, 14 октября 2012 года, в основном будет использоваться то оборудование, которое мы использовали в ходе предыдущих избирательных кампаний. Mm -hmm. То есть каких-то существенных закупок оборудования не производилось. И, конечно, фонд нашего оборудования значительно пополнен в течение последнего года. И избиратели должны прийти на избирательный участок и не испытать каких-то затруднений в плане техники. Скажите, пожалуйста, какая сумма денежная, я имею в виду, потрачена на подготовку к досрочному голосованию? Дело в том, что досрочное голосование ⁇ это, конечно, явление очень затратное, поскольку даже использование того же самого вертолета требует не одного миллиона рублей. По нашим данным, на проведение досрочного голосования будут, будет использовано около 4 миллионов. Но эта цифра вот такая пока предварительная. Хорошо, давайте поговорим о выборах, которые пройдут все таки в день голосования. Да, это 14 октября. Впервые на избирательных участках будут работать инвалиды. С чем возникла такая необходимость трудоустроителя? С чем связаны такие изменения? Дело в том, что избирательное законодательство в течение последних лет ориентирует организаторов выборов уделять особое внимание этой категории избирателей. И сколько мы сотрудничаем с обществом инвалидов, опыт показывает, что как раз это та категория наших граждан, которая активно включается в избирательный процесс, хорошо знает избирательное законодательство. И зачастую не желают просто пассивно наблюдать за избирательным процессом. То есть это люди с активной жизненной позицией. Это не только люди с активной жизненной позицией, это люди, которые и могут к тому же участвовать непосредственно в организации избирательного процесса. Поэтому мы планируем на выборах. 14 октября в состав участковых избирательных комиссий включить угу. лиц с ограниченными физическими возможностями. Это инвалиды-колясочники будут у нас работать в качестве членов участковых избирательных комиссий. То есть на полных правах, так, как и положено любому члену участковой избирательной комиссии. будут работать со списками, будут выдавать избирателям бюллетени, рассматривать жалобы, и мы не сомневаемся в их профессионализме. А желающих уже много? Во всяком случае, в Благовещенске могу вам сказать, что четыре человека у нас будет работать. Ну, то есть никаких ограничений, да, например, выделено 11 там, человек. Такого не будет, да? Нет, конечно. Это будет первый опыт 14 октября. И если все пройдет хорошо, то, безусловно, в ходе последующих избирательных кампаний мы будем расширять в этом плане сотрудничество с обществом инвалидов. Uh -huh. А корпус общественных наблюдателей, он уже сформирован? Я обращаю внимание, что понятие общественный наблюдатель вообще не существует в законодательстве. Наблюдатель может быть в помещении для голосования направлен кандидатом на должность губернатора, либо избирательным объединением, которое выдвинуло этого кандидата. А вот эти общественные наблюдатели ⁇ это люди, которые могут просто юридически быть в другом статусе. Это те же самые журналисты, как правило, которые работают. И зачастую это те люди, которые могут направляться самими кандидатами под статусом своих наблюдателей. Но мы надеемся, что с помощью той же самой общественной палаты молодых юристов России, безусловно... Избирательный процесс получит достойный контроль, и выборы пройдут отлично. Ну, кстати, молодые юристы очень активно участвовали на прошлых выборах и на парламентских, и на президентских, именно как наблюдатели. Да, возможно, они в этом году на этих выборах тоже поучаствуют не менее активно. Возможно. Хорошо, еще скажите, пожалуйста, как обстоят дела с оснащением избирательных участков? Все ли уже готово? Сегодня в Амурской области образовано 782 избирательных участка. Соответственно, определены помещения для работы участковых комиссий, определены помещения для голосования, и э, активно работают наши участковые избирательные комиссии. То есть идет работа со списками избирателей, разносятся приглашения избирателям для уточнения себя в списках избирателей, и э, перед днем голосования будут разносить приглашения принять участие в голосовании. Угу. И уже сейчас наши участковые избирательные комиссии ведут выдачу открепительных удостоверений. Но давайте об этом немножко поподробнее, сколько человек уже получило такие открепительные удостоверения. Уже есть какая-то статистика? Статистика есть. Эта статистика говорит о том, что пока избиратели в нашей Амурской области не очень активно пользуются вот этим институтом открепительных удостоверений. Выдано на данный момент менее 200 открепительных удостоверений. Но, возможно, время еще есть, и просто люди откладывают решение этого вопроса на более позднее время. Я хотела бы напомнить уважаемым телезрителям, что те из вас, кто 14 октября будет отсутствовать в день голосования на своем избирательном участке, но в то же время будете находиться в этот день в пределах Амурской области, пожалуйста, не забудьте получить открепительное удостоверение. Уже сегодня можно прийти в участковую избирательную комиссию с паспортом, либо если вы хотите получить открепительное удостоверение на кого-то из своих родственников, знакомых, то с нотариально удостоверенной доверенностью. Написать заявление, и вам такое открепительное удостоверение будет выдано. И 14 октября избиратель, отсутствующий в помещении для голосования своего избирательного участка, сможет реализовать свое активное избирательное право. Еще скажите, пожалуйста, раньше говорили о том, что будет все-таки онлайн-трансляция. Все остается в силе? Действительно, по нашим данным, на абсолютном большинстве избирательных участков, а именно на 762 избирательных участках, будет использована система видеонаблюдения. Соответственно, большинство избирательных участков из этого числа будет выведено в систему интернет, то есть 430. По нашим данным, участков будет подключено на видеонаблюдение через интернет, и на 332 избирательных участках будет будут установлены программно-аппаратные комплексы, то есть будет идти в записи система голосования, и любой желающий затем может уже познакомиться с тем, что происходило в день голосования на этом избирательном участке. А где? На сайте избирательной комиссии? Пока этот вопрос находится Решается, на рассмотрении да? Центральной избирательной комиссии, и ближе к дню голосования уже мы дадим активную рекламу, угу. как можно будет посмотреть события на избирательном участке. Угу. И как вы считаете, к сожалению, уже остается немного эфирного времени, в целом, на ваш взгляд, эта избирательная кампания проходит спокойно, либо уже есть какие-то нарушения, какие-то вот не очень. Но смотря с чем сравнивать, допустим, в Рязанской области в избирком поступило уже более 30 жалоб. К нам, как вы знаете, только одна такая существенная жалоба на нарушение избирательного законодательства. И касалась она отказа одного из средств массовой информации разместить бесплатно агитационный материал кандидата. Но поскольку в жалобе оспаривались вопросы клеветы, оскорблений, то, соответственно, кандидату было рекомендовано обратиться для дальнейшего рассмотрения вопроса в суд. Mm -hmm. Мы очень надеемся, что вот то оставшееся время до дня голосования пройдет спокойно, и кандидаты не вызовут агрессию у избирателей, проведут избирательную кампанию с высоким уровнем профессионализма и сделают акценты на прежде всего своей предвыборной программе, а не на недостатках других кандидатов, поскольку практика показывает, что именно вот черный пиар, он зачастую вызывает негативные отношения избирателей. Для нас всех важно, чтобы усилия организаторов выборов и бюджетные средства не были потрачены впустую, и выборы состоялись 14 октября. Будем на это надеяться. Я напоминаю, что на студии была Виктория Вискова, заместитель председателя избирательной комиссии Амурской области. Спасибо вам большое за беседу. Думаю, встретимся еще в эфире Первого областного канала. Спасибо за внимание.